Ребят, всем привет! Ну, что у нас тут? Сезонный призыв. Тимати. Ладно, красный средний. Поднимает здоровье 560. Так, союзники получают 20 атаки, плюс 10 дополнительных раз. Каждый раз, когда ультует кто-то. Ну, любой союзник. Максимум до 70. Ну, короче, не знаю это. Минус 20 защиты нельзя снять. Короче, это чисто, не знаю, может быть, на турниры, на пятизвездные с усилением. Ну, как-то так. Ну, просто не особо. Джаспера все знаете. Так вот. Мисс Этель, коровка, да? Или, ну, кто там? Антилопа, может, какая. А вот здесь уже и поинтереснее. 600 цели. И цепочка, как Энни. Ну, нормально. Правда, минус 15 генерации маны получает, потом она средняя. Но, в принципе, по идее, боец. Ну, я думаю, у барона может встать даже на этом, на уравнителе. Такая, ничего, мадам. Ну и в атаке будет хорошо. 600 целей это прям очень много. 1353 атака. Думаю, зайдет. Арча, быстрый, все его знаете. Ну, костюм сделали. Он теперь... по 300 за каждое специальное усилие. Ну, в принципе, очень даже приятный. Поменьше бьет, по 240, но ничего. Хороший костюм. Вот Арча можно поиграть. Курли, бедный Курли. Его так и оставили без костюма. Ну, Лепус и Зайка уже устарели. Барашки даже костюм тоже не сделали. Хорошая барашка. Ну, птенец и эти остались. Ладно, но мы собрались здесь ради гоблинов. Давайте. На X10 есть. Шикарный, быстрый вот этот. Очень хотелось бы. Пепперфлейм. Ну, как бы остальные. Вот, Acid Fire хорош. Есть два Даркфизера и еще кто-то там один. Какой-то Буммуфанг. Не знаю даже, качать его, не качать. Ну, короче, ладно. Давайте попризываем. Посмотрим, что получится. С совами прокинули. Так, может здесь что будет. Нажгар, ну, понятно. Понеслось. Так, красненький. Бутс, ну, без тебя никак. Ты у нас просто звезда призыва. Так, красный. Килайл. Ну, рядышком. Тибуратос. Ну, тоже рядом. Но звездочки не хватает, да, одной. Да ты-то так вот вылезет опять. Ладно. Так, желтая. Ну это Люси даже. Даже не с этот, как ее. Не Голди. Так, 4 призыва осталось. И шаг. Нет, походу что-то не хотят ничего давать. От слова совсем. Так, зеленый. О, отец. Здорово. Целый тук. Красненький. Ну, Скарлетт. Лайл, Скарлетт. Ну-ка, еще кого? Кого еще принесете? Зеленая. И отец тук. Фантастика. Так что вот, ребят, такой призыв. Ну, ничего страшного. Значит, в следующий раз, наверное. Все, всем спасибо, всем удачи, всем отличного настроения. Всем пока.